Большой исторический день в Белом доме, а кто-то опять про костюм Зеленского. К переговорам в Белом доме подключились украинские десантники. Пошли утечки, что осталось за кадром и как Путин умудрился достать Трампа. Регулятор взвинчивает цены на бензин в России, и этот регулятор находится за пределами страны. Летает, но не розовый. Как скоро ожидается миграция фламинго из Украины в Россию. Лукашенко готовится к приезду Трампа. Диктатор заинтересовался состоянием отелей. И многое другое. Самые важные и срочные новости. Эксклюзивные подробности вы смотрите информационный выпуск «Нехта». Оперативно о событиях в Украине, России, Беларуси и мире. Раньше и понятнее других. Все, что нужно знать сегодня. В этот день у Белого дома было много почетных караульных и флагов. Знак того, что Дональд Трамп придал этой встрече нерядовое значение. Минута в минуту, согласно заявленному времени, гости и хозяин синхронно появились у входа в Белый дом. Разговор президентов США и Украины мало походил на тот первый в феврале, когда Зеленский попал под град обвинений. Правда, в этот раз опять были реплики про костюм от того же самого репортера. Президент Зеленский, вы выглядите потрясающе в этом костюме. И я говорил то же самое. Помните, это тот, который напал на вас в прошлый раз. Видите, теперь он хороший парень. В этот раз все пошло совсем по-другому, по-деловому и дружелюбно. Сегодняшняя встреча очень важна. У нас, я думаю, 7 очень влиятельных лидеров из Европы, и мы встретимся с ними сразу после этой встречи. И большое спасибо, что вы здесь. Но не обошлось без сюрпризов. Гость передал хозяину документ, в который попросил не заглядывать. Это не вам, если вы не против. Это письмо от первой дамы Украины первой даме Соединенных Штатов. Мелании Трамп недавно пришлось писать самому Путину за неимением первой леди в России. Часть встречи прошла за закрытыми дверями, а после этого к президентам США и Украины присоединились европейские лидеры и генсек НАТО. Мы все работаем над одной и той же целью, очень простой целью. Мы хотим прекратить убийства. Зеленский отметил, что это была лучшая встреча с Трампом за все время. Лучше может быть только в будущем, пошутил президент Украины. Премьер Италии отметила важность единства, которого западным лидерам удалось достичь, и намекнула на гарантии безопасности Киеву, которые планировалось обсудить. Джорджа Мелони намекнула на модель, при которой Украина, формально не вступая в НАТО, получит поддержку, равнозначную членству в блоке. Канцлер Германии высказал надежду, что к следующей встрече в похожем формате должно быть достигнуто полное прекращение огня. Похоже, Фридрих Мерц намекал на оказание с этой целью давления на отсутствующего инициатора войны. Я настроен оптимистично и уверен, что сообща мы сможем достичь соглашения, которое предотвратит любую будущую агрессию против Украины. Дональд Трамп заявил, что в финале встречи он созвонится с Путиным, хотя в какой-то момент, забыв, что микрофон включен, хозяин встречи признал, что его фраза о том, что Путин хочет сделки, звучит несколько безумно. Больше информации и комментариев в нашем следующем выпуске. Подписывайтесь, чтобы не пропустить. Ну и, конечно, пишите, что вы об этом думаете и верите ли, что мир близко. В день переговоров Трампа, Зеленского и европейских лидеров появилась важная утечка о переговорах на Аляске. Несмотря на то, что хозяин Белого дома официально оценил встречу с гостем из Москвы на 10 баллов из 10, саммит в Анкоридже едва не закончился скандалом, как пишет Axios. Трамп едва не встал из-за стола гораздо раньше времени. Как утверждает издание, это произошло, когда Путин уперся в одно требование – полностью отдать ему Донецкую область. Если все дело в Донецке, и если никаких уступок не будет, мы просто не должны затягивать это. Услышав это, Путин неожиданно пошел на попятную. Как писал ранее Рейтер, Москва требовала весь Донбасс, а Украине хотела вернуть лишь небольшие захваченные куски Сумской и Харьковской областей. Как посчитали эксперты, Кремль хотел в 15 раз больше, чем готов был отдать.
Украинские десантники в некотором смысле заочно подключились к переговорам в Вашингтоне. Еще неделю назад из Донецкой области начали поступать тревожные вести о прорыве российскими частями линии украинской обороны. И вот уже ситуация начала резко меняться в другую сторону. Бойцы ВСУ продолжают перекраивать карту фронта. Силы обороны выбили россиян сразу из 2 населенных пунктов Донеччины. Десантники 79-й Таврической и 82-й Буковинской бригад провели мощные штурмовые действия и полностью освободили села Золотой Колодец и Петровка в Покровском районе. Враг понес тяжелые потери в живой силе, технике и оружии. Некоторые из оккупантов предпочли не умереть, а сдаться. Теперь они пополнили украинский обменный фонд. Общую оценку ситуации на участке Доброполья дал и главнокомандующий Александр Сырский. К сожалению, по объективным причинам у нас там нет сплошной линии фронта, поэтому враг воспользовался этим и продвинулся. Но после того, как был предпринят ряд решительных мер, переброшены дополнительные силы и средства наших десантных частей, мы зачистили населенные пункты и участки местности, и победное настроение врага сменилось отчаянием. По его словам, в соцсетях вражеские публикации сначала имели тональность «Вперед! Победа!», а сейчас они выглядят как «В окружении! Конец!». Весь понедельник Путин занимался любимым делом – геополитикой. Пока в Вашингтон на встречу с Трампом слетались лидеры Европы и Украины, хозяин Кремля обзванивал более близких партнеров – президентов Кыргызстана, Таджикистана, Бразилии и премьер-министра Индии. Но нашел время и для исполняющего обязанности губернатора Ростовской области. И, возможно, об этом российский руководитель сильно пожалел. Вместо победных реляций от руководителя одного из самых богатых аграрных регионов страны Владимиру Путину пришлось выслушать неутешительные вести. У нас в области порядка 1 миллиона гектаров повреждено или погибло. Сейчас уже обмолот фактически завершен. В этом году это падение практически вдвое, и, конечно, это большие убытки и потери. Как доложил Юрий Слюсарь, кредиты фермерам отдавать нечем, и область, которая давала стране 10% урожая, ждет волна банкротств. Но это полбеды. На страну начинают сыпаться проблемы, одна похлеще другой. В России снова зазвенели тревожные колокола. Бензин подскочил до новых исторических максимумов. На Санкт-Петербургской товарно-сырьевой бирже в понедельник зафиксировали рекорд. АИ-92 71,5 тысячи рублей за тонну. АИ-95 почти 80,5 тысяч. С начала года цена 92-го взлетела на 38%, 95-го почти на 50%. Правительство бросилось тушить пожар запретами. Сначала ограничило экспорт бензина до конца августа, потом продлило меру до сентября. Но эксперты трезво напоминают, вывоз и так был незначительным, ситуацию это не спасет. Впереди полноценный дефицит. Причина проста и очевидна. Атаки дронов. Только за август встали Новокуйбышевский и Саратовский НПЗ Роснефти, а также Волгоградский завод Лукойла, один из крупнейших на юге России. Их общая мощность почти 30 миллионов тонн в год, что составляет 11% всей переработки в стране. К ним добавился Рязанский НПЗ, который сократил выпуск вдвое. Под ударами оказались также Сызранский, Славянский и Афипский заводы. Результат уже очевиден. Как минимум 2 региона перешли на продажи топлива по карточкам. В Крыму 95-й пропал с большинства заправок, а там, где он еще есть, только по талонам. В Забайкалье, в городах Краснокаменск и Борзя АИ-95 исчез полностью. И еще один удар по энергетическому сектору страны-агрессора. Силы беспилотных систем ВСУ совместно с другими частями сил обороны атаковали нефтеперекачивающую станцию Никольская в Тамбовской области. Важнейший узел на магистральном нефтепроводе «Дружба». Как сообщает Генштаб ВСУ, перекачка нефти по этому стратегическому маршруту полностью остановлена. Вследствие удара без нефти остались, например, союзники Кремля в Евросоюзе, Венгрия и Словакия.
Украина официально выходит в новую лигу. Фотокорреспондент Ефрем Лукачный сообщил, что новейшая дальнобойная ракета «Фламинго» уже пошла в серийное производство. Детали держат в секрете, но эксперты уверены, это оружие может изменить расклад на фронте. По данным Defense Express, «Фламинго» — это украинская адаптация британской FP5 от компании Millennium Group. Ракета имеет боевую часть весом в тонну, вдвое больше, чем у знаменитого «Томагавка», а пролететь эта птичка может 3000 километров, то есть спокойно может наведаться на завод шахедов в Елабуге, не говоря уже о Москве. Еще одна сильная сторона – простота конструкции. Millennium утверждает, что можно выпускать по 50 таких ракет в месяц, что в условиях войны превращается в стратегическое преимущество. Навигация «Фламинго» защищена от глушилок. Украина показала, у нее есть оружие, которое может стать кошмаром для российской армии. Когда состоится первая миграция этих птичек в сторону военных заводов России, эксперты пока умалчивают. И в продолжение темы, после окончания войны Украина может превратиться в крупнейшего производителя и экспортера военной техники для Европы. Об этом в интервью Fox News заявил посол США при НАТО Мэтью Уитакер. По его словам, уже сегодня важно думать не только о восстановлении страны, но и о том, какой станет украинская экономика после войны. Дипломат добавил, что в Украину после заключения перемирия пойдут огромные инвестиции, прежде всего из Европы. Эти деньги будут направлены на восстановление и превращение страны в ключевого игрока, в том числе оборонного рынка. Похоже, личное общение с Дональдом Трампом способно оказать странное влияние не только на Владимира Путина, но и как минимум на еще одного диктатора. Телефонный разговор с хозяином Белого дома и его посты в соцсети, в которых Трамп назвал Лукашенко влиятельным, многоуважаемым и даже президентом, кажется, пробудили фантазию крепкого хозяйственника. Похоже, он уже готовит встречу заморского гостя, который пообещал прибыть в Беларусь с семьей. Кто будет опекать первую даму США? Официальная жена Лукашенко или мама Николая, остается гадать, но сам крепкий хозяйственник в мечтах о визите высоких гостей уже думает о развитии туризма в стране, которую загнал в глубокую изоляцию. Беларусь, мы это знаем, очень интересная страна для туристов. В разгар уборочной бессменный руководитель вдруг заговорил о состоянии гостиниц. Знаете, если, грубо скажу, в гостиницах будут по стенкам ползать тараканы и под кроватями, то никакие туристы сюда не поедут. Хочет диктатор, чтобы и белорусы чаще выбирали отдых на родной земле и чтобы страна зарабатывала на туризме по максимуму в ближайшую пятилетку. Для этого он лично старался. Получить хоть какие-то визы оставшимся в стране белорусам все труднее, а соседи все сильнее отгораживаются от страны, которая постоянно устраивает провокации на границе и подбрасывает им опасных нелегалов. Сотни тысяч беглых, как Лукашенко называет соотечественников, покинувших Беларусь после 2020 года, не рискуют проведывать родину из-за опасений провести отпуск в местном СИЗО. Но даже если откинуть политику, факты говорят за себя. В стране около 600 гостиниц, но 5 звезд всего у 5, 4 у 9. Больше всего трешек. При этом власти недавно повысили стандарты гостеприимства, в кавычках. Из дешевых отелей уберут телевизоры, телефоны тоже. В целях экономии урежут даже количество полотенец и крючков. Получается, в Беларуси туристов будут заманивать не комфортов, а скорее аскезой. Как по мне, то вместо того, чтобы выводить тараканов из гостиниц, стоило бы избавиться только от... Оставлю продолжение этой фразы для комментаторов. Отдельное спасибо, что досмотрели до конца. Спасибо за ваше доверие. Жду развернутых комментариев, лайков и репостов. Это важно, чтобы нас становилось больше. На этом пока все. До новых встреч и хороших вам новостей.